Забрали вот машину из официального сервиса. Подкрашивали. Здесь вот был провисший багажник. Была полоса вот здесь. Забрали машину, что-то хлопаю я багажником, а там что-то звенит. Что звенит, непонятно. Пришлось залезть под машину. И обратить внимание, что у нас почему-то официальный сервис не хочет прикручивать, блин, обратно задний бампер. Вот так вот, блин. Рено на Каменногорской. Привет вам.